Господа, всем здрасте, всем привет. Захожу, а дверь уже здесь привезли. Короче, смотрите, очень шикарненькая дверь. Прям, ну, заказчица есть вкус, честно. Прям дверь, я не знаю, мне очень нравится. Во-первых, цвет, стиль, как сделано. Прям, ну, кайфовая дверь, честно. Прям, пушка, бомба. А мы сегодня доделаем вот эту часть, где будет камин. Напоминаю еще, что здесь будет подсветка. Вот надо под подсветку заколхозить кое-что. Также мы сегодня уже подготовим под укладку плитки. Прошлись грунтом. Грунт у нас Weber. Далее он высыхает, и после обеда мы сделаем гидроизоляцию. Тоже покажу, как наносится, как мы делаем. За наше отсутствие привезли плинтуса, полиуретан. Белые, походу красить будем в цвет. Я думал, пластиковые будут просто. И потолочный багет. Грунт у нас просох, и настал тот момент, когда можно наносить гидроизоляцию. Полимерная гидроизоляция Витамид. Мы не покупали, это наша, остающаяся с объектов, то есть ее не так много уходит. Мы берем и возим по объектам. И нам понадобятся тоже остатки наших с объектов, но тут прям много у нас осталось. Это гидроизоляционная лента. Она укладывается на примыкание стены и душевого поддона. Если у вас образуются здесь какие-то микротрещины, чтобы вода у вас не уходила, то есть она не пропускает вот эту воду. А гидроизоляция либо валиком наносится, либо кисточкой. Гидроизоляции полностью ванну не нужно проходить, только вот где душевая кабина, то есть вот так примерно, где раковина и, естественно, полностью душевой поддон. Вот и каминчик установлен, господа. Здесь еще накладной экран, я его убрал, потому что, ну, прям полностью стеклянный, очень страшно мне, что и можно шарахнуть, в коробке лежит. А мне нравится. Так, давайте я вам расскажу, поведаю. Здесь оставляем место примерно 20 сантиметров, чтобы там, я так понимаю, воздух циркулировал. Сказали, что не надо никаких воздуховодов делать, и приточек, ничего. Здесь буду делать под подсветку, то есть буду сейчас фрезеровать и делать такие ручейки, чтобы сюда можно было поместить диодную ленту. Относительно закончили вот эту нишу. Вот эту часть пока не закрываем, потому что здесь будут блоки у нас храниться. Мы все подключим, диодную ленту нам привезут, мы ее тоже здесь же подключим, все, к блочкам. И потом здесь гипсухой прикроем. Здесь, в принципе, все готово, и сделал вот такие вот углубления под диодную ленту. Что, здесь тоже у нас все готово. Вот, вот так вот. Ляпота. Вот такая, господа, люстра, 84 тысячи. А та сколько стоит? Как в ЗАГСе. 127, Леха. Амана. Вот ее установка, по идее, стоит 10%. То есть такую люстру повесить надо брать 12 тысяч минимум. Ты ее собирать заебешься. Деньги на люстру у людей находятся, а на установку никогда не находится. 67 тысяч. 70. А мне вот она вообще не нравится, если честно. И елка за 36. Очень дорого. У меня за 5. Намного красивее. Ну что, мы забрали профиля.
Только профиля, больше ничего не пришло, хотя прошло 2 недели. Вот такие магазины, куда возят дизайнеры, честно, я не понимаю, зачем вообще туда ездить. Хотя эти розетки везде продаются, вот эти светильники, которые там вот продавались, они в любом магазине продаются в наличии, который есть. Вот такой профиль угловатый. Сейчас пора. Блядь, Лех, у нас хуйня получается. Если мы его утаплим, он куда светить-то будет, да? Я говорю, пойдем вообще нихуя не делать. Просто полки не будут доходить до конца. Да нет, тогда проще им полки заказать, понял, резаные. Я думал, что у нас будет плоский профиль вот под эту диодную ленту, а у нас получается он кругловатый. Угловой вот такой. Что у нас получается? Что если мы его утапливаем, половина света у нас прячется за этот бортик. И это не подходит, то есть много света будет теряться. Он должен находиться вот в таком положении. Но полки, когда здесь будут делать стеклянные, просто, скорее всего, углы отрежут. Поэтому мы вот эту часть всю замажем, заармируем, и будет ровно. Получается, то, что я вчера колхозил, делал... Да, просто так. Я мог просто прикрутить и все. Но я думал, будет вот такой плоский, а он вот какой. Ну что, потихоньку убираем то, что нам не нужно. Фрезера. Фрезер отпахал свое, как и родной. Вот дека. Уже какой объект у нас выручает, спасает, сколько мы фрезеровали. Сейчас мы продуем его. Смотрите, сколько пыли в нем. Теперь его можно упаковывать и отвозить в гараж. Он нам здесь больше не понадобится. У нас здесь будет всего установка одной двери, поэтому мы с Томеской справимся. У нас, тем более, для двери нет шаблонов. Сейчас я приступаю уже к укладке. Фартук будет необычный, не 60 сантиметров, будет полностью закладываться вот эта стена. Полностью будет лепота, здесь не будет шкафов. Плитка у нас керамогранит 20 на 20. Сейчас вам ее продемонстрируем. Вот эта плиточка будет на фартук, она стоит 3000 рублей квадрат, она Испания. Вот эта плиточка будет на поддон. И там еще в некоторых местах ванны. Есть такая же бежевого цвета, она уже пойдет у нас на укладку стен в душевой. Укладка плитки будет происходить с крестиком. На такой формат 20 на 20 ТЛС, СВП, вот эта система выравнивания, она не нужна. Это бессмысленная трата времени, денег и всего остального. Это очень глупо, когда я даже видел, когда кабанчик чуваки закрепляют и в Инстаграм выкладывают. Но это пиздец, это дичь. Вот. Что я сказал? Это пиздец, это пиздец. Да я потом вырежу, что ты пиздец. Знаешь. Да ебал, бля. На маленький формат ТЛС не нужны. Просто крестики. А мне бы крылья да в облака, пока ты дышишь, дышу и я. А мне бы ветром лететь туда, где кто-то дышит, но без меня. Не молчи, не надо больше слез. Поцелую и забуду все. Не всерьез. Не всерьез. Не всерьез. А мне бы время остановить, все поменять и разлюбить. Спокойно дышит моя печаль. Прости меня. Ну все, господа, фартук закончен, выглядит он вот так вот. Я пока выкладывал, я честно чуть не выпрыгнул из окна. То есть он красивый, он все смотрится, но вот этот немножко эффект 3D краски, то есть переходящий с темного на светлый, он создает 3D эффект. И вот если я долго смотрю, создался эффект калейдоскопа. То есть глаза устали на нее смотреть, и у меня сейчас идет вот такое переливание, мерцание. Смотрится здорово. Сверху мы до конца не доходим. Мы замазываем потом плиточным клеем, чтобы было багетить легче. Ошибка многих, когда устанавливают кухонный гарнитур. То есть вот этот провод они выводят вот сюда. Вот сюда. Вот типа под гарнитур. Нет, господа, диодная лента
и она через блок работает. То есть ее нужно в шкаф поместить, туда нужно поместить этот блок и потом только вывести сюда вот эту диодную ленту. Либо это нужно продумывать изначально, какие будут светильники, и блок куда-то убирать либо на потолок, либо в стену, либо ниже, провода все запускать, чтобы не было этого блока в шкафу. Но это, говорю, изначально должно быть все подразумеваться, где что будет и как. И вот такой вот фарточек. Здесь будет раковина, здесь рабочая зона, и за холодильником мы не укладываем. А завтра уже мы приступаем делать санузел.